лес. Тут как бы весь день идет дождик. И получается, что, ну, все, видишь, в грязи. Вот, видишь, машина. Внутри все огонь. Салончик, все бомба. Вот красавцы стоят. Еще один приедет, черный. Такой вот красавец. Не просто сел, он еще и премиум. Здесь V-образная шестерка. Такие роскошные диски. Но эта машина также сама едет, тормозит. Секси-шпакси. V6, все дела. Но вот тут видите, что творится-то. Что-то внизу не хватает. Вот это мощь. Мощь, зверь, мощь. Она, вон, видите, там лобовое какое. С линией разметкой. Тут радарчик где-то установлен. V6. Кожаный салон с натуральной кожей, как Валера сказал. И торпеда такая серенькая. Вот такие надо брать и сувать в дизеля. Вот это будет дело. Такая комплектация. Пахнет-то как пахнет здесь. Жалко, вы не чувствуете. Пробег 60 тысяч миль, но запашок очень приятный. Наверное, все-таки из-за этой кожи. Белый, светлый. Безопасность абсолютно целая, ничего делать не надо. Вставочка под дерево красивая. Тоже подогревы передних сидений. Руля. Тут, я так понимаю, автоматическая парковка, что ли, должна быть. Паркинг. Пришел с одним ключом. Такой вот красивый руль. Причем выиграна она что-то в районе $4000 всего лишь. Порожки, все деложки. О, вай. Подогрев попки для задних пассажиров есть. Интересно, а V6 на газ ставится? Очень красивый посад. Рестайлинг до рестайлинг. Заехали на разборку. Купили моторчик печки. Магнитофон. Оказался нерабочий. 2 двери. В сборе. Причем дверь вместе с зеркалом шла. С контролем мертвых зон. Все в цвет, черного цвета. Вот это вот разборочка хорошая. За 1245 все запчасти. А я поставил противотуманку. Защиту еще купил, поставим. Сейчас дверь будем менять. Меняем? Ну, заглуши тогда. Зеркало разложить. Вот как раз. А, зеркало ручной. Руками. Работает. И заднее давай. И заднее работает. Давай, закрывай дверку. Во, красавец. Стал как влитой.
включи их. Блин, ну фары очень красивые. Очень красивые фары. Наполнили? На себя. Эх ты, Вася, Вася, учить тебя и учить. А что только одна горит? А во вторую лампочку ты проверял? Не горит. Короче, надо еще потом кому-нибудь завести, кто с петлями разбирается, Да. Выставить дверки. Чего? Она же нормально работает. Ну нажми еще раз. Еще раз давай. Да, я думаю, из-за масла. Вот тут осталось поменять дверные карты. Огонь. Все, поехали кататься. Черные дверки. Вообще, так еще и двойной выхлоп. Вот это стоп-сигналы, так стоп-сигналы. Боже, какой же он красивый. Он просто божественен. Вот тут провод отошел. Дима починил. Но что-то ты как-то криво, что ли, противотуманку сделал? Или она просто... В смысле? Там, куда она подставила, Смотри, как ярко светится, а та мутная. ну, старая, потому что... Ну, а она дорогая, может, имело смысл обе поменять. Блин, ну очень красивый. Я не могу. Фонари просто божественные. Очень крутая оптика. Давай кружок проедем. Давай, поехали. Давай вокруг сделаем. Туда на правый кружочек. Такая подсветка классная в дверях. Вай, вай, вай. Пробег у нас тут. А я тут подразобрал. Потому что мафончик у нас тут не работает. Еще музычку навалили, да? Да. Знаешь, он что-то пишет? Move selector level position P. Ошибка, видимо, какая-то. Мне кажется, не смысл это ошибка. Ну давай просто вокруг здесь проедем, дверь посмотрим. А колеса что, нормальные? Что-то... Что-то у тебя с тормозами, сзади. Может, у тебя электроручник стоит? В смысле? Ну не едет машина. Воняет. Чувствую запах, воняет. И дверь. Датчик почему-то не реагирует. И легко руль крутится или тяжело? Когда я кручу, видишь, воняет. Ну давай, чуть побыстрее. Возвращайся обратно, это антифриз. Давай еще. Красавец. Красивее седана просто нет. Не видно больше. Просто фары горят, непонятно.